Пограничником священник Александр прибыл чуть меньше недели назад. С его появлением распорядок дня бойцов изменился. Теперь перед каждым дежурством они молятся, слушают отрывки из Святого Писания, а капеллан благословляет их на службу. Стражи границ такому пополнению рады. Говорят, священник оказывает им большую моральную поддержку. Досить важко. Вот, э, взагалі физично, морально, знаходитесь тут, э, в стане войны знаете, что там все нормально, все дома, тебя ждут, чекают. Вот саме служба Боже, она помогает переносить вот эти все незгоды э, наши. Набагато легче переносить это все, и нагадывает нам постоянно про те, для чего мы тут, что мы тут робимо. На новом месте отец Александр почти освоился. Его задача – поддержать бойцов в это непростое время. Перебуваючи довгий час від домівки своєї, кожен хоче знайти ще мир своєї душі. Це досить важко знайти, коли бачиш смерть, коли бачиш, що йде війна, щоб мир і спокій був в їхній душі, щоб хлопці вернулися живими додому, бо щоб знали, що їх чекають. Несмотря на те, що священник в часті з'явився зовсім недавно, результати його роботи вже заметні. Моральний стан, мені сказати, військослужбовців дуже сильно підвищився. Ну, перш за все, це їх оберігає. Оце моральний стан. з же тоже капелана військовослужбовці стали більшки с отцом Александром своими переживаниями может поделиться каждый боец пограничной комендатуры. Священник в частной беседе никому не отказывает. Он всегда рад выслушать и поддержать в трудную минуту.